Здравствуйте, я Чуб Сергей Анатольевич, специалист по медицинскому массажу и мануальной терапии. Представляю вашему вниманию лечебные методики, которые я применяю в своей практике. Внимание, предупреждение. Видеоматериал демонстрационный и не является учебным пособием. Без надлежащих медицинских знаний и подготовки манипуляции повторять не рекомендуется. Более подробную информацию о моей деятельности вы можете найти на сайте www.drchub.ru. Спасибо за внимание. А сейчас я вам продемонстрирую комплекс мануальных приемов, которые я применяю индивидуально для каждого пациента, подбираю необходимые манипуляции. Начнем с мобилизации лопатки. Это мы выполняем мобилизацию лопатки, улучшая ее подвижность. При плечо-лопаточных периартрозах мобилизация лопатки просто необходима. Да и при нарушениях осанки, при сколиозах. Все манипуляции делаются максимально безболезненно. Пациент не должен испытывать боли. Так, теперь головку на подбородочек вот так вот поставь. А ручки вот так, одну сюда, одну сюда. Вот. Мобилизация шейно-грудного перехода. Так. И в эту сторону. Отпускаю теперь. Все приемы мануальные должны выполняться очень мягко, без преодоления сопротивления. Вот сейчас мобилизация грудного отдела позвоночника. Все мануальные приемы я провожу после предварительной массажной подготовки, чтобы мышцы пациента находились в расслабленном состоянии. А когда мышцы находятся в расслабленном состоянии, то, конечно же, манипуляцию мануальную провести гораздо легче и без особого труда и без боли. Мобилизация поясничного отдела позвоночника. Мобилизация нижней конечности, ножки. Вот.
сейчас мы поработаем с тазобедренным суставчиком. Для профилактики артрозов тазобедренного сустава вот, коленный сустав тоже подвигаем надколенничек, добиваемся хорошей подвижности в суставе, суставной игры. Есть такой термин мануальной терапии — суставная игра. Так, и голеностопный суставчик. Хорошо. И теперь тракция по оси конечности. Раз. И другую ножку. Тазобедренный сустав. Циркундукция. Вот это движение называется циркундукция. Красивое название такое. И тракция по длине, по оси ножки.
мобилизация ключицы. Вот таким образом. Плечевого сустава. Мобилизация локтевого сустава. Смотрим, суставная игра. Есть, все. Хорошо. Мобилизация лучезапястного суставчика.